Камрате состоялась расширенная встреча исполкома Гагаузии с представителями посольств, аккредитованных в Республике Молдова, и международных организаций. В ходе встречи были обсуждены вопросы координации сотрудничества Гагаузии с внешними партнерами-донорами. Открывая совещание, глава автономии Ирина Влах отметила, что в настоящее время потенциал нынешнего уровня сотрудничества исполкома и органов местного публичного управления автономии с иностранными донорами имеет большой аспект нереализованности. Мы сделали определенный анализ и выявили недостаточность, активность доноров, внешних наших также партнеров в развитии инфраструктуры и каких-либо других социальных проектов. В связи с этим было принято решение собрать всех доноров. И в рамках этой встречи будет обсуждаться дальнейшее развитие. Мы хотим выстроить общий механизм, в рамках которого механизма будем выстраивать определенную стратегию с нашими партнерами, и с международными организациями и с донорами. Мы хотим создать координационный совет при Башкане Гагаузии по внешним донорам. Мы хотим, чтобы побольше было привлечения денег, финансирования в нашу Гагаузию, и чтобы Гагаузия развивалась, потому что по тем анализам, которые я буду сегодня презентовать, видно, что удельный вес во всех проектах в Республике Молдова Гагаузия занимает очень маленькое место. Эта встреча должна способствовать тому, чтобы Гагаузия участвовала во всех проектах и получаемой помощи от иностранных доноров, отметил представитель немецкого агентства по развитию и сотрудничеству в Республике Молдова Александр Муравский. В ходе встречи обсуждался вопрос о создании координационного совета по поддержке иностранных инвестиций, который будет способствовать эффективному использованию донорской помощи. В Республике Молдова оказывается помощь, в том числе и региону Гагаузии, от многочисленных международных финансовых организаций, от конкретных стран, от финансовых организаций и так далее. И часто проблема возникает так, что мы хотим получить как можно больше помощи. Это правильно. С другой стороны, надо обеспечить как можно больше эффективное ее использование и с тем, чтобы эта помощь покрывала как можно больше секторов, населенных пунктов и так далее. У нас часто случается ситуация, что доноры на уровне правительства обсуждают какие-то проблемы на уровне регионов, но каждый в отдельности. И потом выясняется, что в одном и том же секторе иногда доноры работают, внедряя практически одни и те же проекты. Иногда возникает даже ситуация, когда подходы к внедрению проектов могут быть, наоборот, противоречивыми. Поэтому необходима координация этих действий. Инициатива Башкана, местных властей, собрать всех доноров вместе, поговорить, обсудить, рассказать перспективу местных властей, посмотреть перспективу доноров. Также очень приятно увидеть, что в зале находятся и представители молдавского правительства, есть представители министерств, есть представитель госканцелярии. Это очень важный формат. Вот. И один из первых визитов при новом Башкане мой в Гагаузию состоялся пару месяцев назад, когда у вас был бизнес-форум. И тогда мы тоже были очень приятно удивлены количеством участников, насколько все было замечательно организовано. Были участники из разных стран. Из России, из Румынии, из Турции, по-моему, из прибалтийских стран каких-то, да. Было очень много, было очень интересно посмотреть вообще, насколько активизировалась сейчас Гагаузия, вот именно и открылась для сотрудничества с разными донорами, с разносторонними партнерами, не только какой-то там узкий коридор партнерства с определенными, ну, традиционно с Россией, с Турцией, например. Сейчас большая открытость для работы с разными партнерами. Это очень хорошо, и это будет благотворно, я думаю, влиять и на развитие региона, и на развитие Молдовы в целом, и на развитие дружеских, полезных партнерских отношений между всеми. Идея встречи заключалась в том, чтобы привлечь внимание доноров и международных организаций к проблемам Гагаузии. Власти планировали показать гостям, что регион живет в стабильной обстановке, отношения хорошие на всех уровнях, и что в автономию необходимо направлять международные инвестиции, которые поступают в Молдову. Кроме того, все инвесторы, и внешние, и внутренние, могут реализовать свои проекты и быть уверенными в том, что власти автономии открыты к сотрудничеству со всеми донорами.